И всем привет, ребятки! У меня уже обновление вышло, я скорее побежала снимать видео, чтобы вам показать, какое обновление классное все-таки вышло. Я с вами хочу посмотреть все это обновление, чтобы с вами это все увидеть, эти все новые штучки. Давайте уже смотреть. Я очень рада. И смотрите! Вот, блин, уже еще не вышло. Ой, и что это такое? Вау, смотрите, библиотека вышла. Смотрите, библиотека сейчас закрытая. Вот. Давайте погнали быстрее смотреть подарочки. Вау, для почты. Так, ну ладно. Вот погода, смотрите. Дождик, ребятки, смотрите, дождик пошел. Смотрите, везде колюшки появились. Ребятки, мне это уже начинает очень сильно нравиться. Смотрите, дождик тут пошел. Давайте быстренько пойдем на нашу вот эту улицу главную. Вот посмотрим, что тут у нас. Как вот тут у нас дождик вообще будет идти. Вау, смотрите, как прикольно тут дождик идет. Колюшечки тут, колюшки разные. Вау, смотрите, у нас эмоции есть, как мы прыгаем на колюжах. Вот смотрите, мы прыгаем, радуемся, что дождик. Ура, ребят, мне так это обновление нравится. Давайте быстрее сейчас взянем эти подарочки, которые у нас тут. Вот. Давайте взянем вот этот подарочек. Посмотрим. Это так классно. Вау, смотрите, мы оказались тут. Давайте тогда пройдем быстренько. Вот тут у нас шкафчики, тут разные письма. Но это мы потом посмотрим. Тут мальчик у нас стоит. Смотрите, тут упаковки, типа тут упаковано что-то, типа доставлять, может быть, будут что-то. Короче, понятно. Вот такую сумочку доставлять будут еще. Вот, и вот наш почтовый ящик. Капец, блин, как это круто. Ой, смотрите, какой-то ключик тут, я не знаю, что. Это ключик, конечно. О, смотрите, на улице вот дождик. Ого, тут, вот и наш вот этот главный персонаж. Вот, смотрите, мы можем, типа, делать, типа, что нам холодно, типа. Вот тут корм. Собачки. И вот это... О, это же из... Оттуда, из трейлера. Ой, тьфу, какого трейлера? Ну, можно назвать трейлера. Типа, это же с того трейлера, типа... с того трейлера это. Давайте посмотрим, где котичка это появится. Я, конечно, не могу взять платное. Ну, простите уж меня. Ой, и здесь появится. Это дом, о, господи, какой он огромный. Так, ребятки. Какой он огромный. Давайте проверим моих вот этих котиков. Так, давайте залазьте в домик. Смотрите, какие они там миленькие. Ми-ми-ми, милашки. Вот они спадки могут легти. Вот еще вот тут это они могут. Вот, как цветочка. Тут спать можно. Вот они тут гуляются. Тик-тик-тик. Как это мило. Классно. Так. Ну, это круто, что у нас может идти погодка, и все, дождик перестал, колюшки все высохли. Смотрите, колюжи есть, колюш нету. Это прикольно. Вот, мы теперь можем... А здесь у нас не может идти дождик пока что сейчас. Вот, тут не может идти дождик. Ну, жалко. А здесь может идти дождик. Интересно, я сейчас в командный магазинчик зайду, не знаю зачем, просто так. Интересно, когда же у нас откроется вот это вот письмо? Вот это вот письмо. Создание игры, оно так и не открылось. Когда оно уже откроется? И вот это все, и книга рецептов. Ой, у нас тут наш висит до сих пор. Так, что здесь у нас новенького в магазинчике? Так, вот это вот я видела. Это уже не новенькое. Так, давайте зайдем в кавайный магазинчик, посмотрим, что здесь. Так, ой, не туда зашла. Ладно, в кавайный магазин отсюда пойдем.
О, еще вот такой костюмчик, но это он уже давно был. Ну что, мы все с вами забрали, давайте еще сходим сюда. Так, тут у нас, я уже знаю, что это уже было, давайте снимем с манекена. Так. Вот у нас библиотека будет, ну прикольная, или это не библиотека, или это суд какой-то, не знаю, короче. Давайте посмотрим, что у нас открылось. У нас открылся этот пак, ну блин, он платный. Я думала, что в том паке где-то в том секретном бесплатных у нас будут какие-то зонтики, но их вообще нету. И зонтики только одни платные, блин, жалко. Жалко, очень сильно жалко, я бы сказала. Так, здесь у нас ничего нового нету, мы поняли. Ребята, у нас скоро уже каникулы, так что будут видео выходить хоть каждый день, хоть каждую минуту, хоть каждую миллисекунду. Она у меня и так выходит. Ну, ребят, вот такое суперское обновление вышло. Мне очень сильно все понравилось. Спасибо разработчикам Paz за это, что они так стараются для нас, вырабатывают эту игру. Очень все красиво, такие все города очень красивые, очень качественная игра. Мне очень нравится, 5 звезд. Ну и всем пока-пока, ребятки. Встретимся в новом видео, где я обустрою домик для моих персонажиков. И всем пока, всех люблю, всех чмокаю. До встречи!